Мені взагалі-то сподобався цей табір, тут дуже весело, є різні розважальні програми. Кожного дня ми до чогось готуємось, виграємо різні конкурси. Тут дуже смачна їжа. Мені тут подобається і я зі своїми друзями, багато чого дізналася на екскурсіях різних. Тут є різні кружки. І більше всього мені сподобався медіа-центр. Тут ми робили всякі снівки. Навіть був квест, у якому треба було зробити 10 снівків на різні теми. Мені подобалося, як ми фотографувалися, робили різні пози. Мабуть, цей табір був кращий за всі, в якому я була. Мені тут дуже подобалося екскурсії. На пригулянки. Мені дуже подобалась дискотека. Мені подобався пейнтбол, футбол. Все було. Мені тут подобалася хліба з лука, пейнтбол, діда, звісно ж, наші, кружки, екскурсії. разные квилинг, зарядка по утрам. Как нас будет? Номера мне тут понравились. Я сюда хочу еще приехать. Мне тут все понравилось. Мне дуже понравилось то, что был пейнтбол, был футбол еще мне понравилась дискотека. Мне понравилась э, погулка. Понравилась... Э, отель понравился. Мне очень понравилось в лагере Делюкс, потому что тут очень весело, мне вся эта атмосфера нравится, природа тут очень красивая. У нас была очень насыщенная и интересная программа. Мне очень понравились наши вожатые, еда в столовой очень понравилась. Все так вкусненько было. Мне очень понравились кружки, у нас их было много. Но особенно мне понравился медиацентр, потому что я сам по себе люблю фотографировать. И мне, так сказать, возможность представили пофотографировать, научиться чему-то новому и так далее. Потом мне очень понравились мои соседи в комнате. Они очень дружелюбные ребята. Вообще я приехала с классом моей подруги. Но я сразу со всеми подружилась, познакомилась. Как-то этот лагерь сближает людей. И мне очень понравилось. Мне очень понравилось в детской Республике Делюкс. Мне понравилось проходили в Эшерните, как мы катались на лошадях, как, как мы стреляли из лука, как мне понравились наши вожатые Маша и Марина. Они очень классные. Я хочу сюда еще вернуться летом. Мне очень тут понравилось. Мне очень понравился лагерь делюкс, потому что тут все очень душевно, очень весело. Тут все могут креативить, там свои идеи предлагать. Вот, вот. Лагерь делюкс, он как-то... Еще и расположение у него такое в Карпатах, тут свежий воздух очень прикольный. Вот. И хорошо кормят, кстати. И вообще тут очень все прикольно. Мне понравились вожатые и мне очень понравилось как мы занимались клинингом. Мне понравились дискотеки. Особенно мне понравился диджей и дискотеки, экскурсии. Особенно еще мне понравилось то, что мы на клининге, как бы мы на клининге могли сделать какую-то открытку на День Матери. Я побывал в таборе «Делюкс». У меня появились хорошие впечатления насчет него. Этот невероятный табор, где я получил очень много впечатлений, эмоций, друзей, очень меня порадовал. Но вначале, конечно же, с этими правилами, которые здесь есть, мне вообще они очень сильно не понравились. Ну, нету никакой свободы. Но после я понял, что эти правила, ну, то есть лишаясь нашей свободы, у нас-то, в принципе, ее-то ее и не будет, только в свободного времени, время. А, у нас все расписано прекрасно. Тут очень много занятий, отличные вожатые. Очень, так сказать, очень хорошая атмосфера. А, и что очень мне нравится, то что этот табор находится в Карпатах. А вокруг меня практически никакого дома нет чужого. Только горы и свежий воздух. Мне очень понравилось здесь находиться, и я надеюсь, что вернусь сюда непременно. Мне здесь понравилась стрельба из лука, в которую мы сейчас играем, пейнтбол, экскурсии разные. Понравилась еда, вожатые. Ой, больше всего мне понравились разные кружки, когда мы закопали на стекле. понравилось, когда мы делали открытки из квиллинга. мне понравилось э, лагерь далек. особенно очень понравилось на экскурсии кататься на лошадях. еще понравилось, понравились дискотеки и джей Маша. и понравилось делать из квиллинга э, Килей. открытки для э, для на день мамы. еще ну, здесь очень хорошие все вожатые. Наши вожатые были Маша и Марина. Они очень добрые. Наши первые впечатления про этот лагерь были не очень далеко сложные. не далеко не самыми наилучшими. Но после изучения гимна этого лагеря, веселых там песен, дискотек. Наше впечатление изменилось, да. Тут очень много разных кружков. Дуже хорошее обслуживание. Киря, говори а на русском. Так. <consumers> Тут вон, вон, очень хорошая инфраструктура, номера. Ну, обстановка в номерах хорошая. Рыба, как правило, нам было очень трудно, но все же это лагерь оправдал все надежды. Вот еще здесь стоимость для таких развлечений очень маленькая. Тут То очень есть... много экскурсий разных интересных. болл, все это было здорово. Да. Мы нашли себе новых друзей. Вот. Очень жаль, что мы приехали зимой, потому что нам очень хотелось приехать Но сейчас весна. летом на большее время, чтобы мы купались в бассейне. Но все же, мы надеемся, что мы успеем выкупить билеты на летнюю смену. И вернемся сюда еще раз. Так же, да, хотелось бы сюда вернуться летом на летнюю смену. Возможно, здесь будет бассейн. Здесь же будет бассейн? Очень хорошее питание, дискотеки. Питание у нас отличное. Да. Зарядка дискотеки тоже. Хорошие. Зарядка. Вещь нужная. Да. Также, что еще хочу сказать про кружки. Кружки очень интересные. Больше всего мне понравилось из них это пейнтбол. Больше всего понравилось фотографировать, пейнтбол. снимать, фотографировать, видео. Да. Особенно квест. Э, квест был очень интересный. Да. Также запомнился квиллинг и рисование на лампочках. Витраж. Ну, короче говоря, этот лагерь я прожидал на сегодня. Очень жалко отсюда уезжать. Мы И... будем скучать по этому лагерю, да. Но мы обязательно вернемся сюда. Мы обязательно вернемся. Надеемся. Мне очень понравился лагерь Делюкс. Он очень душевный, веселый. Мне очень понравилась эта неделя, в которой я провела в этом замечательном лагере в республике Делюкс. Um, в принципе, мне все понравилось, очень хорошо кормят, uh, выжатые очень внимательные, очень заботятся о детях. И я даже вот, мне показалось, что я прямо домой приехала, я не ощущала какой-то разницы между домом и... Люксом, то есть лагерем. Здесь есть очень много кружков, это медиа студия, витражи, квиллинг и все остальное. Но, конечно же, больше всего мне понравилась медиа студия, потому что там нам рассказали, как правильно брать интервью, показали, как правильно сделать снимки. У нас был фотоквест, который очень увлекательный и занимательный. Также я хочу сказать, что этот лагерь, он меня очень сильно настроил на что-то такое хорошее и даже, может быть, дал какое-то творение, я не знаю, и вдохновение. Я обязательно сюда вернусь. Вот. Все.